То есть ни в партизаны не идут, ни на Майдан, а, что, все нормально, их устраивает. Они про нас то же самое спрашивают. Многоквартирные дома все повреждены, воронки от снарядов и от мин на дороге. Нужно рожать больше, а соседей заставлять рожать больше. Там. И то, что он сказал, он так и сделал. Мы, пенсионеры, просто проходим мимо. Очень дорого, у нас картофель. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Лайв. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Тут ми розкажемо, скільки разів збрехали російські пропагандисти спойлер. Кожен про що вони наговорили і як насправді виглядає сьогоднішня дійсність, щоб знати правду, щоб не допускати ані на мить російську пропаганду, та і ПСО. Не забувайте, друзі, допомагати нам протистояти їхнім ворожим атакам. Залишайте свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова лайв. Коментуйте, почути і побачене. І найголовніше не забувайте підтримувати кращих із кращих, тобто збройні сили України. Пам'ятайте про наш збір в підтримку 67-ї окремої механізованої бригади. Ми збираємо 250 тисяч на ремонт автівок та закупівлю нових засобів. Автономного живлення, яке використовується на фронті, без вас вашої участі неможливо собі уявити, щоб ми закрили цей збір. Тож дивіться, нас слухайте і обов'язково донайте. Пам'ятайте, що посилання на цей збір, як завжди, в описі до нашого випуску. А от скажіть мені: якщо російські пропагандисти стверджують, що все в руках дональда Трампа, що він може дуже швидко завершити війну і взагалі прийняти якесь вольове рішення. Чи це не тягне на статтю щодо дискредитації російської армії, і я вже навіть не знаю, якої статті, яка говорить про те, що російські пропагандисти фактично Путіна назвали імпотентом. Тобто пропагандисти не вірять в другу армію світу, не вірять в рішення свого геніального сонцесяйного верховного головнокомандувача. Всю ситуацію в Росії на російсько-українському фронті вирішує американська зіронька. Ну, я б за таке саджала. Але річ в тім, що росіяни клято вірять. Якщо перестати постачати Україні озброєння, то вся війна закінчиться. Вони правда, не кажуть далі, да, капітуляція захоплення всіх наших територій, хоча саме це і буде. Але зрештою, недорогим кремлівським пропагандистам хочеться поставити риторичне питання. Здається, зараз систематично, день за днем, ми нищимо воєнну логістику, ми руйнуємо воєнно-промисловий комплекс. А чи ви впевнені в тому? Что вы собираетесь воевать до последнего украинца? Чи не здається вам, что совсем скоро мы будем воевать за последний российский завод? Я не раз это слышал. Вообще вся ситуация зависит от решения США. То есть если завтра Трамп говорит, мы останавливаем вообще все, а у него есть рычаги, как говорят, я не знаю, то все заканчивается через два месяца в буквальном смысле вообще все. А если он продолжает вот так вот дергаться, как на качелях вправо-влево, и продолжаются поставки и увеличиваются объемы, и все прочее, то мы можем воевать и 10 лет, и 20 лет, и бесконечно можем воевать. Ну, пока украинцы не закончатся физически. А может быть, потом приедут кто-нибудь еще туда, вместо Украины. Ну, Поэтому ну, там еще... есть... от украины, Ладно, ничего да. Ну, да. Вот. Есть от украины вообще ничего не зависит. Ну да. То есть тут от Украины-то вообще ничего не зависит а вот общественное мнение то что сейчас тоже часто обсуждается но почему то это на повестку так высоко не выносится почему украинские граждане никоим образом не реагируют на это на все вообще никак то есть ни в партизаны не идут ни на майдан и, что и все нормально, их устраивает. Они спрашивает. про нас то же самое спрашивают друг у друга. Почему русские никуда не идут свергать Путина? А казалось бы, у них же туалеты деревянные на улице, и есть нечего. И ну, далее. то есть их все устраивает. Не, я же не к тому, что сравниваю с русскими. Я говорю, что да. то есть их все устраивает. Это значит, что у них 100% населения, которое сейчас находится там, это нацисты, которых придется денацифицировать. Нет, это не Нет почему? Это тут, тут не совсем так, потому что все-таки тут очень важно, чтобы была какая-то политическая сила, некое ядро, которое бы куда-то двигалось чего-то. А там никакого ядра нету, оно все уничтожено. У них да, совершенно четко власть сконцентрирована в руках вот довольно радикально настроенной части общества, которые еще примыкают все эти националисты, они обеспечивают там, идеологическую накачку. Вот, а в целом кто же поведет-то народ на улице, а сам народ не может организоваться и выйти, и в общем вряд ли будет это делать, это обычная история. Ну народ вот может пойти вот в партизаны, поэтому... мы это знаем отлично без всякой организации, как не во время может. Великой Отечественной войны, собрался Нет, и в лес ушел они... и все? Нет, это неправильно, неправда, народ шел в партизаны как раз под чутким, так сказать, руководством Коммунистической партии. Было это все организовано, был единый штаб партизанского движения. Более того, была проведена предварительная работа. Люди, партийные работники, все знали, куда они пойдут. Кто пойдет в партизаны, кто пойдет не в партизаны. Там как раз все было супер организовано. Советское партизанское движение это не стихийный уход народа. Блин. Да, да, это, это важно, а наоборот, кстати, пояснить. Это да, наоборот это важнейшее, стихина, это супер да, да, да. Плюс каждом, в каждом населенном пункте на секунду был партийный орган, да, был секретарь райкома, там парковь, это, обкома это и прочее, и они как раз руководили этой деятельностью все, кто-то на нелегальное положение переходил, кто-то шел в партизаны, ну и так далее. Так что нет, ну, это да. как раз ну то есть вопросы есть. к нам. Ой, а далее вы послушаете такую слезливую историю про захвачено российское местечко Козенци в Белгородской области. Про те, як воно зазнало тотального знищення. В якийсь момент почало відновлюватись, але далі вщент його розбили. До речі, в мене питання: як правило, бомблять прям бомблять росіяни самі себе: каби, фаби, ракети, артилерія, дрони, і неважливо, своє це чи ні. Ми побачили на прикладі Курщини, що для них особливо непринципово: чи це буде суджа, чи це буде Маріуполь. Засоби і методи ведення війни в них скрізь однакові. Але зрештою, чому ми взяли цей сюжет? Це дуже наочний приклад росіянам. Дивіться, не тільки ви нищите наше, хоча наше нищиться набагато більше, але руйнується і ваше. Ви нічого не отримаєте. все що повертається назад до Росії, це тільки груз 200 А на території Росії ми палимо ваші заводи, промисловість, стратегічні бомбардувальники. Б'ємо по аеродромам і ви знищуєте свої міста. Ви. Если повернуться в дом в 22-й год, вы точно так себе уявляли СВО. Вот дальше там, что идет, уже все не работают магазины, дроны летают. И я заехала в село Казинку, куда там несколько раз был заход ДРГ. Вы, наверное, все это слышали, видели эти кадры, как горит этот, этот храм в центре города, как в целом разрушенный наш русский приграничный населенный пункт. Просто когда я крайний раз там была, там мало мальского шло восстановление, да, там многоквартирные дома закрывали тепловой контур. В целом как-то ситуация была нормальная. Вот. И в последнее время <coughs> эту казинку просто убили, уничтожили. Весь центр выглядит просто как какая-то выжженная, только что там, где закончились боевые действия, земля. То есть многоквартирные дома все повреждены, воронки от снарядов и от мин на дороге, там реабилитационный центр, магазины, все, все побито. Школа, храм, такой красивый был, очень зеленый, весь тоже выжжен. Вот. и меня только, только что знаете, что поразило? Там есть памятник, посвященный Великой Отечественной войне, воину освободителю, и вот солдат стоит, огонь горит. Это вообще, конечно, было удивительно во всей этой обстановке. Вот и там же я встретилась с местным главой, <coughs> главой казинки, это Михаил Валерьевич Маховенко. Я его когда-то узнала о нем заочно, вот, потому что я общалась с, с ребятами там из «Пиццуры», и как раз в эти времена захода ДРГ мне рассказывали ребята, которые были там, что вот Михаил Валерьевич на своей Ниве просто там подъезжая вплотную, к... ну, он не знал, конечно, что это не наши солдаты, вот его там чуть не расстреляли, его Ниву и были в него попадания с автоматной очереди, но он все это время вывозил местных жителей, эвакуировал там на своей Ниве, на своем автомобиле. В общем, героически себя просто проявил, никуда не уехал. Настоящая вот голова такого а, прифронтового района и все это время был со своими людьми помогал эвакуировал и в общем я озвучила мне кажется в вашем эфире изоленте да где бы где бы я могла еще озвучить о том что таких людей нужно награждать и вот такой замечательный человек как Михаил Валерьевич должен быть награжден и вот представляете я с ним встречаюсь он мне говорит слушай у тебя такое знакомое лицо я говорю ну может по телеку видели он такой и показывает мне эфир изоленты где я говорю о нем вот он говорит слушай спасибо большое мне очень приятно мне потом начали все присылать, вот, и его, в общем, наградили орденом за заслуги перед отечеством. Не помню, честно, какой степени, но в общем награда нашла своего героя. Вот весь весь про... проехали да. Ой, дуречи, до оккупированный Донбасс и Россия те самые проблемы, вирусы и бактерии, что сама. Російська Федерація, адже я нагадаю, що Путін та спочатку всіх мальчика в трусіках і вес позабирав з Донбасу. Відправив їх до свого війська. Першому відправив на фронт, першому вони гинули в 22-му році, і до цього у тому числі. Тож. Демографічна криза як накриває Росію, так на жаль, і наші окуповані території. Тож біда і боротьба теж однакові. Вже Чипошилін заговорив про те, що і на Донбасі треба обов'язково більше і більше народжувати дітей. Він не погрожує виключати інтернет, певно, його там і так немає. Він говорить про інше. Якщо раптом ви хочете благоустрій, ну знаєте, коли все довкола вас. Виглядає цивілізовано, якісь є висаджені рослини, дерева, дитячий майданчик, щоб все було охайно, ну тобто база, яка просто існує сама по собі, то для цього у дворі має бути якомога більше дітей. Тож саме так він агітує за лавочку, за дитячий майданчик, щоб на Донбасі більше народжували дітей. Ну, я вже не знаю, чи може бути кращою антиреклама, аніж виступ чи поширена. там, где во дворах больше деток, те дворы будут более приоритетными. Поэтому, что уж тут говорить, э, нужно рожать больше, э, соседей заставлять рожать больше, там, да, молодежь под, под, это самое, подталкивать к тому, чтобы там, вот семью создали, все, нужно рожать, причем не одного, а больше деток. До речи, про яке народження детей может идти мова, если на Донбассе не вырешены и досі банальные питания Проблеми, яких при Україні ніколи не було, а от з Росією якось вони тільки множаться і множаться на Донбасі. Продовжується в буквальному сенсі боротьба і битва за воду просто за воду, тому що водопостачання не відновлюється. Це пов'язано з постійними прильотами із інвестиціями, які мали би приходити для того, щоб відновити всю систему. Екосистему, екологію у тому числі. Але хто буде цим займатися, якщо території не твої, і ти не знаєш, що з ними буде завтра? Будуть вони під Росією чи повернуться назад до України? Тож місцеві, як завжди, бідкаються, записують відео звернення, і, от нарешті, Манна Небесна привезли бочки з водою. Ну, слава Богу, при Україні, звісно, так не було, але ж при Україні і російськомовних в цих бочках варили. А тепер то без води, але говорять російською. Добрый вечер. Хочется подвести итог битвы за воду в городе Юнокоммунаровск. После того, как мы сняли видео обращение и поехали во все инстанции, мы, в общем, троем просто потерялись из жизни. Я вам хочу сказать, потеряли своих детей, свои семьи, потому что мы три дня положили на то, чтобы разослать все письма, видеообращения, написали во все чаты, в общем, сделали максимальный репост того, чтобы нас услышали. Мы обратились в администрацию города Янакиева. Нас пригласил мэр Мартынов Игорь Юрьевич. Мы были очень удивлены тому, что он отреагировал настолько быстро и оперативно, что люди вечером уже как бы были готовы к тому, что на следующий день будут стоять бочки. И то, что он сказал, он так и сделал. Мы благодарны, что бочки прибыли оперативно потому что быстрого решения проблемы с водоснабжением у нас нет, а жара уже есть. Данные бочки позволят нам увеличить количество ходок водовоза, позволят нам не ждать его целыми днями, не следить в интернете за графиком его приезда, и также вообще дадут возможность людям, которые работают в будние дни, запастись водой, поскольку в прошлый раз водовоз приехал в 10 часов утра в будний день. Соответственно, все, кто были на работе, на учебе и по личным делам, не смогли запастись водой. Поэтому данные накопительные резервуары, которые будут наполняться регулярно с водовозов, и, как пообещал мэр, со временем подключится МЧС, дадут людям возможность на регулярной основе получить доступ к технической воде. Хочется поделиться также впечатлением того, что при установке резервуаров, которые были установлены в ЖК номер 3 города Инокоммунаровска, звучала такая фраза «Как вы нам дороги!». Эту фразу, к сожалению, произнес человек, который занимает в городе Инокоммунаровск немаленькую должность. Здравствуйте! 6 июня было собрание жильцов на новых домах где мы говорили о проблеме водоснабжения. Плата. Проблема действительно острая, и Плата. это не решается э, по щелчку пальца. Э, после того, как наше видео получило широкий резонанс, с нами создался мэр нашего города Мартина. Он пригласил нас к себе, где мы с ним обсуждали пути решения наших проблем. Э, понятное дело, что установка вот этих резервуаров на 5000 э, кубов это не решение глобальное наших проблем. Но мэр пообещал нам следить за тем, чтобы график подачи воды соблюдался. Спасибо огромное властям, что хоть как-нибудь исправили нашу ситуацию с водой, что хотя бы мы можем выйти и набрать воды. Ну і звісно ж завершуємо сюжетом про прекрасне життя сьогоднішньої багатої квіточої Росії, де тепер люди продукти не купують, а тільки дивляться на них. Сюжет про вартість продуктів із Калінінграду, де тепер виявляється картопля. Господи, картопля це соціальний найдешевший продукт. Тим не менше, пенсіонери, а це головний ядерний електорат Путіна, головні путіністи. Вони кажуть, що проходять повз, чекають, поки картопелька подешевше, ну погниє, трошки полежить, зіпсується, і тоді вже за оцінку її можна буде купити. Мовляв, більшість продуктів вони здебільшого для молоді, для тих, хто заробляє або для тих, хто не дивиться на ціни. А я б сказала так: ви наступного разу, коли підете на псевдовибори президента чи будь-якої влади, ви дивіться так само на. Прізвища на партии. Может, там крыться відповідь, чому ты життя в Российской Федерации вам не по Мы, пенсионеры, просто проходим мимо. Мы ее не едим сейчас. Ждем, когда уже что-то будет более-менее приемлемо. Такова реакция пенсионеров, когда видят цены на картошку на калининградских рынках. Как утверждает статистика, цены за год выросли почти в три раза. Картошка по цене бананов на Захаровском рынке в Калининграде. Максимальная цена на картошку 250 рублей. Ну а самый популярный сегмент – это картофель из Азербайджана. С примерно 130-140 рублей за килограмм. Такие покупатели, как Анастасия, находка для любого продавца. Для нее и молодая картошка за 250 рублей – не смертельный удар. 130 рублей за килограмм дорого это для вас? Ну нет, не совсем. Нормально. Я не смотрю на цены. А вот пенсионерка Валентина еще год назад покупала картофель мешками, в прок. А теперь может позволить себе только маленький пакетик, исключительно для супа. Супы большие, а такое уже что-то такое, там а пюре, пюре или еще что-то мы не позволяем пюре себе. Мы пенсионеры, да. Все пенсионеры жалуются, что очень дорого у нас картофель. Старый, если и был, то он был уже в таком состоянии, не очень хорошим. Молодой, хороший, но дорогой. В продаже есть как минимум три вида. На любой вкус и кошелек есть азербайджанская, так сказать, молодая. Самая вкусная, самая хорошая. На данный момент она стоимостью 130 рублей. У нас непосредственно есть белорусская. Это уже картофель старый, прошлогодний, будет по 95. В прошлом году такую продавали за 35 рублей. Есть наличие наличии по 50 рублей. Не товарный вид, не казистая внешне, но для супа и рагу берут и ее. Люди стали просто брать поменьше. Если раньше они чуть-чуть побольше брали, закупали, сейчас просто даже пакеты, если раньше мы все вот так продавали, такими пакетами, сейчас фасуем вот буквально по полтора, по два килограмма. Ровно неделя прошла с того момента, когда губернатор озвучил поручение прекратить вывоз картофеля с территории Калининградской области, чтобы остановить рост цен. Реакции продавцов и покупателей на это решение положительные. Цены с тех пор не растут, однако по-прежнему высокие. Зачем вывозить, если ее не хватает? Осенью она дешевле, а весной она всегда дорожает в это время. Я понимаю, для чего это сделано, чтобы снизить цену местного картофеля, чтобы он не уходил куда-то экспорт. Но пока не ощущается, не ощущается на самом деле. Цены на картофель выросли во всей России. Например, в Москве средняя розничная цена 85 рублей за килограмм. Оптовые цены около 50 рублей. Производители связывают это с общей инфляцией и с падением урожая в прошлом году на 12% и сокращением посевных площадей. Сейчас надежда на новый урожай местной картошки. Если запрет на ее вывоз будет продлен, цены рухнут к радости покупателей и к огорчению производителей. Святослав Кудряшов, Александр Фин, Служба новостей. І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте ставити нам лайк, підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф і обов'язково не йдіть, не задонативши в підтримку 67 сьомої окремої механізованої бригади. Без вас ми не зможемо здолати наш збір у 250 тисяч гривень. А кожна ваша копійка, гривня, долар, будь-який донат, який ви відправляєте, має неймовірну силу для нашої армії. Тож донайте! Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!